50 years ago, with a meteor crash in a quiet corner of Oklahoma. The meteorite. Let's go, now! Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Языком по стеклам бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний вздох. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты пожалел. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания